Про политического преступника. Я и так симпатичный, да? Представь себе, звериная тюрьма, петух, лиса и волк. Тут разговор. Лиса: да виновата я сама, таскала кур. Волк: я известный вор. Баранов примостились воровать. Да вот спалился я из всех один. Петух: чего молчишь, ядрёна мать? Давай, лиса, сейчас его съедим. Видал в гробу я вас, бандитских рож. И если захотел бы, в рожи плюнул. Я политический, меня не трожь. Чего? Я пионера в попу клюнул. Спасибо.